провести открытие данного мероприятия, ну и соответствующее сопровождение я буду вас опровождать. Я заместитель начальника главного управления по региору на защищальной ситуации времен Великой Отечественной Войны, они для нас, к сожалению, остаются актуальными пиротехнических и специальных подолазных работ, которые эффективно работают. Если взять за время работы, которую развернула наша группа, уже уничтожено больше 20 тысяч взрывоопасных предметов. В последнее время актуальной проблемой у нас стоит это Кимбургская коса. У нас там судоходный канал, расходят большие корабли. Ну, и, соответственно, взрывоопасные предметы там у нас в огромном количестве. Пять затонулых судов, которые утонули во время войны. На этих судах мы провели работы. Было уже значит, уничтожено порядка более 8 тысяч боеприпасов. Когда работают водолазы, у них тоже на, будем говорить так, из-за запаса воздуха и так далее, и так далее, у них ограниченный ограниченное время работы, плановые работы, когда не надо просто-напросто срываться с места на такие мелочи, как дозаправка баллонов и так далее, и так далее в следующем году. То есть все, что было в Керчи и в Севастополе, мы можем рассмотреть такой вопрос, что так как... Э... ...комплексу заходов, спрямованных на разминирование территории и отвыбуха небезопасных предметов в и Второй световой войны... Давай судно, на якому робота, обрали 5%, акваторії Чорного моря в безпечний стан. 12-17 рік. Розмінірування акваторії прилігаючих територій. Проходять роботи по обслідуванні акваторії. Не долетело, не долетело, сработало. Вот боеприпасы первой мировой войны. Первой мировой Этот Шестой. Этот ты Будем транспортировать на резиновой лодке. Расстояние 25-30 метров. На вот согласованном месте. За Где? городом Очаков. За городом, за городом Очаков. А, которые предназначены для уничтожения. То есть, то есть они не меняются? Нет. А смысл? Они самые ну, удачные, удобные. Сезон. 101 Я 101 инструкция. Там тоже по водолазному направлению есть рекомендации по порядку хранения. Место оборудовано. Предосторожности учтены. Заглубление, обваловка. Огонь!